Всем привет! У нас на автосервисе Renault Duster 1.5 дизель К9К. Не ошибаюсь, по-моему, 17 или 19 год. Машина свежая относительно. Пробега в районе там 200 тысяч. Вот, извините за рабочий беспорядок. Снимали мотора. Что-то стучало. Было подозрение на вкладыши, что мотор застучал. В итоге, когда вскрыли, вот увидели вот такое вот кино. Куски металла. Как будто какая-то проволока. Блин, непонятно что. То же самое на голове. Самое интересное, что блок целый. Мы его ханинганули. Вот, сделали ханинговку и полирнули коленвал. Все. То есть, грубо говоря, ничего критичного. Ну, меняем поршень. Ставим эти кольца поршневые в стандарте. Новые эти, как его, вкладыши. И в принципе должна поехать. Может, у кого какие идеи? Что это может быть? Голову тоже разобрали, все на месте. Голову отдали на шлифовку. Блин, откуда это все взялось, мы вообще просто без понятия. Если есть какие-то идеи, напишите в комментариях. Тупо какая-то просто проволока. Вот. Всем хорошего времени суток. Да, и что самое интересное, остальные три поршня все нормально. Первый, второй и четвертый. Это у нас третий поршень, которого покоцало. Вот как-то так.